Погода майская, в прекрасном цвете. Зрень черемуха, когда цветет, и пенье птиц зарею на рассвете. Летний период скоро к нам придет. Однако радоваться тут веселью мало, когда известие печальное пришло. За воротнюк Анастасии вдруг не стало, в душе как будто все оборвало. И почему так жизнь несправедлива к таким талантам красивым, молодым? Зачем же смерть ты Настеньку убила? Мне непонятен твой паразитизм. Она же жить еще очень хотела. Но почему смерть выбрала ее? Зачем? Зачем смерть резко так посмела? Тебе, наверное, впрочем, все равно. В горле моем ужасно пересохло. Мне тяжко говорить о горе, о таком. И содрогается душа, мне очень больно. Сижу, пишу, некролог за столом. Вспыхнув звездой, так ярко засияла. В кино, в театре светлою была. В своих ролях, о, как она играла! Со смертью справиться она так не смогла. Она боролась, как могла, пытаясь выбраться из плена. Болезнь была к ней немила, смертельного такого тлена. Хотя пожить ей было очень мало, судьба невольно распорядилась так. Страна от счастья ей рукоплескала, в ее таланте был дарование знак. За воротнюк Анастасии все прощаясь, моменты вспомним яркие ее, и вспоминая, ни чуточки не каясь, в театре роли, так же и кино, она ушла, но память светлая и вечная осталась в сердцах у всех, запоминающей она. Теперь она на небе, блистательно сверкаясь, светить охотно, радостью полна. Спасибо тебе, Настя, за твой талант, за твою любовь к искусству. Все, что ты незадолго сделала, хотя немного, но ярко и красиво. Родным, близким, всем друзьям, знакомым, родственникам приносим свои соболезнования глубокие. Жалко, жалко. Но светлая и вечная память останется в наших сердцах. Спасибо тебе.